В районе Первого универсама буквально несколько дней назад на ребенка напала собака. 9-летний Егор вышел на улицу погулять, и недалеко от дома его окружила стая бездомных животных. Сейчас Егору нужно пройти курс прививок от бешенства. Мама мальчика Наталья согласилась дать нам интервью только по телефону. По ее словам, этот район псы облюбовали из-за доброты ее соседей. Люди, раз смотрю, женщина пошла, подкармливает. Если тебе нужны собаки, возьми тогда ее и у себя дома держи. Не надо ходить их под балконами подкармливать, чтобы вот эти потенциальные потом бродячие собаки на людей, на детей кидались. Рана-то, может быть, и не сильная такая была, но зато какой след у ребенка душевный после этого укуса. Сейчас он будет бояться собак просто. На четвероногих террористов жалуются в нашем городе уже не первый год. Вот, например, наша телезрительница успела запечатлеть целую стаю собак, гуляющую в районе Первого пруда, псов 20. Только что в соцсетях появилось видео, как собаки облюбовали детскую площадку уже в микрорайоне у пруда. Что же скажут на это в мэрии? Администрация никак не может найти подрядчика. По словам специалистов пресс-службы, аукцион проводили 5 раз, но ни одной заявки не поступало. Цитата. На сегодняшний день ведутся переговоры с потенциальным исполнителем работ по заключению прямого договора. В первую очередь планируется произвести отлов безнадзорных животных в районах расположения образовательных учреждений для обеспечения безопасности детей. Пока же в администрации советуют, если вы увидели собаку или же стаю безнадзорных животных, сообщайте по номеру 23 30 85. В случае нападения или укуса звоните в полицию, но первым делом бежать, конечно, нужно в травмпункт, как это сделала мама Егора, ведь бешенство в 100% случаев приводит к смерти. Спасти от этого заболевания может только прививка, сделанная сразу после укуса. Анастасия Гордеева и Дмитрий Воронушкин. Новости Верхнекамья.